Назовем эту идею манифест верности нерушимой дружбе русского и украинского народа. Эту дружбу невозможно вычеркнуть из истории. Она увековечена на небесах успехами в космосе совместными разработками. Сейчас упадок Южмаша. На земле она видна в старых проектах, начиная не прогресс, индустриализация, подъем сельского хозяйства. Ничего равного этому сейчас за все эти годы незалежности нет и близко ну и скажем под землей это величественные метро сооруженные совместными усилиями совместными проектами ну и конечно же это память это те жертвы которые принесены в совместной борьбе против врагов и величии победы, которая завоевана нашими народами. Итак, мы видим, есть все бескрайние просторы одной шестой земного шара безграничные ресурсы полезных ископаемых богатств недр леса байкал а с другой стороны винохидливость смекалка народа который в совместных трудовых свершениях поднимал и целину и Уренгой, и Тюмень, и Дальний Восток. Как же так случилось, что это совместная, совместный путь, совместная дорога была разрушена и доведена до абсурда братоубийственной войны. Предельно ясно. И становится все яснее и яснее с каждым днем, кто отравил народы ядом национализма, фашизма, кто толкнул братьев, идти насаждать Европу на восток Украины. А иначе не назовешь, за что идет братоубийственная война за путь в Европу, да, ради Бога. Европа показывает свое лицо, и уже становится предельно ясно, что это западня, из которой нужно скорее искать выход. Отрицание братской сути двух народов, русского и украинского, является... Является предательством памяти отцов наших предков и наносит непоправимый вред для наших потомков.